Витаю! Акцент Тижня снова в эфире у студии Наталья Власова. Сегодня мы поговорим о підоснову снова решений влади. Влады. Что бы ни делала Днепропетровская власть, какие бы решения не принимала, выигрыши оказываются исключительно те, кто вращается в ее орбите. В умелых депутатских руках все обращается в пользу власть имущих. При этом внешне их действия выглядят вполне пристойно – и даже почти законно. Оборотная сторона медали в сюжетах журналистов программы ⁇ Акцент тыжня ⁇ Сегодня в выпуске. Первый тур выборов президента в Днепропетровске. Будет ли работа над ошибками? Земельное управление общается с народом. Его величество ⁇ тендер, инструмент для устранения неугодных бизнесменов. Оставайтесь с нами, расставим вместе акценты недели. В минувшее воскресенье Днепропетровск пережил первый тур президентских выборов. Несмотря на 10-градусный мороз, больше половины горожан все же дошли до избирательных участков. Но это, как оказалось, не самое главное. Нужно было еще найти себя в списках. Выборы – время великих метаморфоз. Когда оживают мертвые души, а вип-персоны стоят в общей очереди. Дисциплинированность, отшлифованная годами выше погодных условий, в очередной раз доказали днепропетровские пенсионеры. Они уже с самого утра толпились на избирательных участках. Этот размеренный ход событий то и дело нарушали вид персоны которых встречали и провожали под пристальными взглядами объективов. Дабы проявить близость к народу, первые лица терпеливо ожидали в общей очереди, скрывались в кабинках и мастерски вбрасывали бюллетень в урну. А потом делились впечатлениями. Городской голова заигрывал с бабушками и журналистами. Его лучезарная улыбка исчезла, лишь только заговорили о наболевшем. Я прошу, я прошу мне эти вопросы не задавать. Наверное, это первые выборы, когда мы не принимаем никаких претензий. Выборы проводит Центральная выборная комиссия с теми подразделениями комиссиями, которые мы сформировали на территориях э, и в регионах э, Украины. А кто составлял списки? Я думаю, что списки исполком ну, вместе с ЖЭКами. От выборов к выборам мы наступаем на одни и те же грабли, говорят в участковых и окружных комиссиях. В этом году списки избирателей были составлены еще хуже, чем на всех предыдущих выборах. В них присутствовали мертвые души и отсутствовали целые дома. Вот улица Выборная, 5. Нет, не включен целый дом. Я всегда была внесена в списке, а в этом году не внесена. Непонятно почему. Что делать с этими призраками, в большинстве комиссий точно не знали. Действовали интуитивно. Паспорт, прописка и заявление. После включения в дополнительный список получи свой бюллетень. Ближе к обеду лавочку прикрыли. В и пришел факс от ЦВК с принятым в полночь решением Киевского апелляционного суда. Забороняет единичным выборочным комиссиям принимать в день голосования решение по звернению, в том числе по на неправильность в списках Вереницы граждан с неисполненным долгом потянулись в суды. Еще большая часть отправилась домой. Ведь чтобы выстоять очередь в суде и вернуться на избирательный участок, нужен настоящий патриотизм. По решению суда жаждущих проголосовать вносили в тот же дополнительный список, который ранее записывали по решению участковой комиссии. Во втором туре такая ситуация была бы уже невозможна, потому что тут уже была война юристов. В психиатрической больнице проблемы посерьезней. Там не хватило бюллетеней. За два дня до выборов в учреждении начался настоящий аншлаг. Если так пойдет и дальше, смеются эксперты. Во втором туре с психозом может слечь полстраны возникли сомнения, что за два дня количество больных увеличилось на буквально тут на 300 человек. Пропаганду здорового образа жизни в день выборов по неволе взяли на себя выездные комиссии. Весело размахивая урны для голосования, они прогуливались пешочком по улице в 10-градусный мороз. Машину выделили на час 45, а она в свое время уже выездила, и поэтому нам приходится идти пешком. А кто предоставляет машину? Предоставляют исполком. Кировский исполком. Пока Урна шла пешком, наиболее прыткие пенсионеры да. уже сгоняли да. на участок. Я да, только что полчаса так пришел. Ступня, да. Геннадий Трофимович, да? да? я, я проголосовал. Вы голосовали там, да? Ну, да. видите, мы просто немножечко опоздали. Спасибо. Да. Анна – одна из тех, кто мог бы по состоянию здоровья голосовать на дому. Но как золотой призер паралимпийской сборной привыкла идти на пролом. Вот только попасть на избирательный участок оказалось сложнее, чем на Олимпийские игры. В Днепропетровске ничего не приспособлено для инвалидов, говорит она. Но ну, это пандус нереальный. По нему заехать невозможно на коляске. Колеса просто не входят. То есть это сделано так, чтобы было. Но вопреки трудностям, стремление проголосовать некоторых горожан просто поражало. Вчера у меня случилась трагедия, скажем так, по большому счету. Я поломал ногу, но я обязан выполнить свой гражданский долг. Ко второму туру таких энтузиастов, уверены политологи, будет намного меньше. А потому работу над ошибками нужно проводить уже сейчас. Во втором туре явка грозит быть еще меньше, поэтому одной из задач для кандидата – это будет непосредственно обеспечить явку. Проблемы могут возникнуть и с членами избирательных комиссий. Многие из них стали жертвами афер штабов технических кандидатов. Мы звоним в свой штаб в третьем часу ночи, Никого не волнуют данные, сколько Хриценко набрал голосов. Никого не волнует этот протокол, который мы писали там до 4 часов утра. На память о так и не полученных 400 гривнях Татьяне выдалась остался оригинал протокола. Не голосовать, ни тем более участвовать во втором туре семья Татьяны не собирается. Таких, как она, в городе найдется несколько тысяч. Где проблем с голосованием не будет, так это в Днепропетровском следственном изоляторе. Здесь и списки правильные, и бюллетеней достаточно, и даже стопроцентная явка. У нас, в принципе, уже наработанный какой опыт, и мы все силы приложили для того, чтобы и на этот раз у нас не было каких-то либо замечаний. Работники СИЗО с радостью поделятся опытом дисциплины с представителями других избирательных комиссий и штабов. А может, стоит принять приглашение? Ведь нарушения, на которые закрывали глаза в первом туре, без сомнения станут поводом для жестоких судебных боев во втором. Даша Куцыгина, Ирина Мороз, Николай Портаненко, студия Акцент Медиа.